Шахти загину Донбасу можуть зупинитись, правда, лише на 10 днів. Про це повідомив генеральний директор ПАО ДТЕК Поград Вугілля Сергій Воронін. Але рішення, що остаточно не прийнято, все тільки вирішується. Це було озвучено сьогодні, 14 квітня, під час прес-конференції, яка відбулася в приміщенні публічного акціонерного товариства. Чи буде скорочення штату Поград Вугілля? Яке відношення має це підприємство до скандалу з міським водозабором? Та що відбудеться з профілакторієм Самарський? Про це та про інше в нашому сюжеті? Ви сказали, що ми маємо на сьогодні профіцію вугілля. і у зв'язку з цим ходять чутки, що з 1 по 10 травня шахти взагалі припинять роботу, то шахтарі відправлять у відпустку, щоб не було наклопу або розвідку. Я вам хочу сказать следующее, что действительно такое решение возможно, потому что накапливать его на складах это бессмысленно, потому что оно горит, оно приносит нам убыток. И так далее. А тем более с 1 по 10 это как раз вот эти майские праздники, Пасха, родительский, как мы говорим, день и так далее. Но вопрос еще не окончательно не принят. Сегодня там наверху решается вопрос, возможность переговоров, поиска бомбрисбыта, угля и так далее, пока, пока не решен. Вот я думаю, что дня 3-4 для того, чтобы окончательно было принято решение. О том, что ну, есть такое решение, вернее, это намерение, да, дать людям отдохнуть, за это время произвести те ремонты, которые мы не проводим в течение вот этого периода, а это необходимо. Поэтому цивилизованно становимся, и я думаю, что тем более, чтобы все понимали, что человек, который работает в наших предприятиях, он ни в коем случае не пострадает. В каком плане? Он получит свои отпускные, это тот же оплачиваемый отпуск, ну и я думаю, что с удовольствием вот этот период на шашлыки после вот этой зимы с удовольствием все, кто-то кому-то съездит и так далее. Мы, мы, сделаем все для того, чтобы К вам вопрос, Сергей Анатольевич, как депутат областного совета. Вы знаете, что в Павлограде проблема с застройкой водозабора. Обращались ли к вам павлоградцы, и что по этому поводу думают депутаты областного совета? Понятно. Вот, к сожалению, так получается, что я в 11 часов сегодня вынужден выехать в Киев, там, на совещание. А сегодня в Павлограде собираются депутаты областного совета, собираются депутаты местного совета, для того, чтобы выразить вот этот ну, протест вот, так, вот тем действиям, которые произошли. Протест почему? Потому что, ну вот поверьте мне, из-за того, что так получается водозабор, который находится, он наш, мы знаем, что такое водозабор и откуда эта водичка берется. Я в прошлый раз рассказывал за него и сегодня скажу, что ну, в том месте застраивать какие-то объекты, пусть даже незначительные, но нельзя. Потому что фильтрация происходит через те пешки, которые там находятся. Сегодня этой водой пользуется А. Не только полагаться, но и в Днепропетровск, вы знаете, мы возим водичку сюда. По согласно договору они приезжают, заправляем мы их и Называется живая вода, которая продается в Днепропетровске. И моя семья, часть моей семьи, дочь, и внуком, пьют эту воду. И сегодня там строить, ну, ну, нельзя. Как произошло это, ну это, наверное, правильно будет, если разберутся правоохранители. Кто дал право в зоне, в которой нельзя ничего строить, наконец. И поэтому сегодня, к сожалению, там будут Чернецкий будут вместо меня которые четко выскажемся, что это делать нельзя. Если и делать, то это делать цивилизованно. Понятно, что там должно что-то построиться, а лучше посадить лес там для того, чтобы ну, и парковая зона, и какая-то была. Но какую-то деятельность там развивать, нельзя. это, это ну, ну, ненормально. Не У нас есть в Павлограде места, где можно это все строить и так далее. Почему именно там здесь делали? Ну, Поэтому решительное нет, мы выскажем сегодня. Я в том числе как депутат суда. Мы его сохраним, этот водозабор, только для того, чтобы с ним разойтись поступательно и цивилизованно. Мы несем колоссальные убытки, содержа его. Потому что мы знаем, что как только перестанут эти скважины работать, и мы их потеряем. Мы четко понимаем, что если мы не будем работать в этом направлении, мы этот объект, идя на это, мы небольшую часть, вот там промзона, которая называется, заканчивается, если кто через мост прямо поехать по сторонам Москвы. ну то есть знаете, от нашего стройбазы, это УМТС, и все, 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 заканчивая вот той женской или какая сейчас тюрьма. Вот все это снабжаем на этой водичкой. Мы можем для себя сделать и снабжать воду наши предприятия, как это было раньше. Нам немного нужно всего лишь 600 метров трубы заменить, и мы уже свои предприятия снабжали вот этой качественной водой. Но мы не идем, еще раз повторяю на это. Второе. Передать можно. И уже Анатолию Алексеевичу было сказано. Давайте посчитаем. Для того, чтобы обеспечить водой, грубо, да, мы говорим, нужно пробурить дополнительно 20 скважин, как минимум. Второе. Пробурив скважину. Ну, 40 лет, там небольшая ставка нужна для того, чтобы обеспечить 40 лет. На ПЗТО там метров 200 трубы нужно проложить новой и обеспечить. А вот город. Давайте представим себе. Ни одной трубы не проложено. Те трубы, которые были положены в 70-е годы, их нет. Их разорвали. Нужно новое. Нужно две нитки. Вот представим себе. Эти 7 километров одной нитки и 7 другой, да, проложить сюда. Придя... К реке волчь. Казалось бы, ну что там в этой волче? Нужно положить дюкер. Что такое дюкер? Это система трубов с задвижками. Ну, это очень серьезный механизм. Перешли через Волчью. Пришли к сегодняшнему водоканалу. Это все нужно вот, ну, налаживать на руку. Начинаем дальше. А как снабдить водой химзавод? А как снабдить от ну, и так далее? И когда вот это все начинаешь рассматривать, то не такие простые вопросы возникают. Поэтому еще раз говорю, мы готовы вместе с вами, вместе с жителями, сесть, разработать программу. Но я-то еще раз повторяю, должен думать и о Терновке, и о Первомайске, и о Петропавловке, и, и тем, кто всегда пользуется водой. Сегодня я могу как... Ну, Бумрите предприятие, поворотоваль, уйти вообще от некоторых Есть наработки, есть решения и так далее. Но понимаю, что как только я уйду, то, то эти города останутся просто, просто очень, очень ну, в плачевном состоянии. Прокомментируйте, пожалуйста, конфликт между актерскими профсоюзами и администрацией ДТКСР Правда ли, что в профилактории Самара будет большое сокращение? И вообще некоторые говорят, что профилактории чуть ли не под угрозой закрытия. Ну давайте сделаем, сделаем так. Я... Э, э, вот, вот нормальный вопрос, да? В каком плане? Что вот эти слухи, которые есть, они должны в первых... Первое. Ну слухи, это, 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 это как считать данные профсоюза слухами или как? Это, это профсоюзов, которые сегодня... Действительно, это не поворот угля, что было, это мы передали в сервис DTX сервис для того, чтобы снизить нагрузку на себя, берет только один вопрос. Это клининг, то есть уборка территории помещений, уберет и отводит от себя. И говорит, мы волоцованы. То есть кто делает то, что мы сделали здесь по Угле, ну не знаю, 3-5 лет назад. То есть сегодня э, вот те э, технички, которые нам наводят порядок, они не по Угле. Они, они находятся в окупате. То же самое и мы это сделаем. Большего, большего мы там и, и, и ничего не делаем. Э, о том, что это плохо, ну, я бы не сказал. Мы находимся здесь, да, убрано, чисто и так далее. Условия, которые мы передаем людям, ставим тому, кто их берет, что в течение определенного срока А. Заработная плата, Б. Сокращение и тех условий, которые у нас на сегодняшний день, не должно быть. И они выполнили как выполнили люди. Дальше там через 5 лет, ну, я не могу постоянно гладить, Но за пять лет они выдерживали это все. Что касается наших людей, которые там отдыхают, мы даже не пытались и сократить ни количество и так, но все должны понимать: шесть тысяч стоит путевка, потому что ну, условия, которые мы оказываем, они ну, достаточно высокие. Мы сегодня подтвердили это вот там говорить, в Минздраве о том, что условия, которые мы оказываем, ну, достаточно высокие, и мы получили лицензию на это. А человек платит 300 гривен с небольшим. Потому что 5% от стоимости этой руки. Мы идем на это. И, и не только там отдыхают или поправляют свое здоровье наши работники, но еще и пенсионеры, которые отработали, мы на сегодняшний день еще раз повторяем, никто. Я не знаю, откуда это идет, что сокращение, кого сокращение тогда. Еще раз повторяю. Обслуживающего персонала. Но по данным профсоюза... 19 апреля 14 человек якобы будут сокращены. Я понял. Вот смотрите, мы говорим о том, что, открываю, почему же я и начал с чего? С того, что не надо пользоваться слухом. а нужно поднять и спросить. Профсоюзная газета написала, что хортисты, которые работают у нас, получают 4 тысячи. Вторая газета берет тнк Да. А, вот как раз, пишет. Со ссылкой на профсоюз. Я же не, не против. Куда вы ссылаетесь, правильно? На самом деле, профсоюз взял действительно 4000. У человека, который А. был в отпуске, неполный рабочий день, и он только недавно пришел. Средняя заработная плата сегодня у тех разистов 6700 гривен. Ну, ну, не 4, это же на 2700. Да, ну, может, для кого-то 2700 это незначительно, не можно там туда-сюда. Но для меня 2700 это нормальная цена заработной платы. Так вот, 6700. Сегодня, с, а мы с 1 апреля, я специально не говорил и не хочу этим хвастаться, почему? Потому что ну, наш шахтер заслуживает. Заслуживает того, что с 1 апреля произойдет повышение на 10% заработной платы. Он заслужил это глядя на инфляцию как так. И с учетом того повышения, которое было в прошлом, позапрошлом году, это на 30% мы подняли заработную плату. В том числе и кредистов. И будет 7 с лишним. Но это же не 4 тысячи. Вы же берете и пишете. же еще раз говорю, вот есть специалист один, вот второй, третий. Подняли и сказали, а правда? И он скажет, да, правда. Тогда пишите, о, сволочи, они такие, которые на сегодняшний день издеваются над людьми так. Давайте вот, я же говорю об этом. Ни о каком, еще раз повторяю, сокращении штата, ни о каком сокращении персонал на профилактории не будет. Будет только цивилизованный, будем говорить, переход от форм собственности. То есть те люди, которые убирают, те люди, которые обслуживают, ну, перейдут в аутсорс. 45 тысяч в в угле было, да? И сегодня вы можете написать, оу, на, а сегодня 25 тысяч. Да? Вот на самом же деле ни один человек с Паваград, угля не постарал, они перешли в другую собственность. Садики, которые были на балансе, они перешли в коммунальную. Какие-то там объекты, бомбы, те же, э, которые, которые на балансе, бомбы, магазины, ну, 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 ну все, дома и все остальное, которые были на балансе, они перешли в другую собственность. Это не значит, что мы их сократим. Они просто перешли в другую собственность в другую сферу, в другую, ушли от нас заниматься тем, чем они должны заниматься. И все. Так же и там. Если мы 12 человек, которые перейдут в собственность в клининг, но ну это же не значит, что мы их убрали и сказали, вы нам не нужны. Еще раз повторяю, мы сделаем все, отвечая на вопрос, что не допустим и не планируем в этом году Снижение численности на нашем предприятии.